Можна привітати господарів майданчика з перемогою у першому черг-фінальному матчі. І до вашої уваги гравець, найрезультативніший гравець сьогоднішнього матчу Павло Крутовий і головний тренер Київ Баскет Євген Мурзин. Павло, розпочнемо з вас, будь ласка, експрес-коментар сьогоднішнього матчу, завдяки чому вам вдалося досягти сьогоднішнього успіху. Хочу поблагодарить всю команду за то, что отдавались сегодня полноценно, старались максимум себя выжать. Были ошибки некоторые, но мы все время шли вперед и добивались поставленной задачи. Скажу одно, что в Николаеве будет совсем другая игра, все знают, как там тяжело играть. И будем максимально на нее настраиваться и покажем и хотим показать именно хорошие результаты, хорошую игру именно там, у них дома. Спасибо. Елена Викторовича, будь ласка, ваш комментарий сегодняшнего матча. Поздравляю команду, поздравляю болельщиков. Хорошая игра, в первую очередь защите. Показали неплохую защиту. В четвертой четверти порвались комфортно почувствовали преимущество, дали всем игрокам поиграть. Выиграли, на удивление, подбор. Подбор очень хорошо выиграли. Николаев считается одной из самых лучших подбирающих команд в этом чемпионате, несмотря на не сильно, скажем, большой рост. Но я рад этому показателю. И 24 результативных передачи. То есть сегодня хорошо выиграли. Командно играли. Хочу всіх ігрових благодаря за вдачу. Ви ми в Миколаєві в березні двічі припустилися двох поразок. Чи можна змінити цей хід подій на ваш бік і завершити серію в суху? Мало часу на підготовку, да. у нас 29-го вже Тому Будемо працювати, будемо готуватися. Ми дві ігри проіграли, але ми програли в концовке, ми проиграли. С минимальным преимуществом, поэтому будем стараться э, поработать над ошибками. А <клышко> команда Николаева действительно как-то вот лучше, по вашему мнению, в надежде выступает морально, или все-таки это больше так тенденция просто так сложилась? Ну, хоро хорошая атмосфера. Зал, зал ну, создает такую ауру для игроков, что они... Ну, заводят их, скажем так. Потому что здесь у нас большой зал, все-таки не, не так много народу, а там небольшой зал, но люди поддерживают, и создается такая атмосфера, и ребята иногда теряют контроль, именно в первую очередь, именно эмоциональный контроль. Вот, вот, и мы эти две игры проиграли именно в этом плане, что ребята начали нервничать, психовать, много разговаривать. Сегодня было мало разговоров, сегодня было больше работы, поэтому такой результат. Психологічної стійкості буде більше тепер в команді так? з такими результатами. Ми їдемо за побіди. Ми не відкладуємо його на домашню, ми їдемо за победи. Дякуємо вам, пане Інга. Спасибо. Бажаємо.